Բհագավադ-գիտը Ամանորի նախաշեմին признавать время. Թամպես գրքեր կարդալուց մենք գրքում ենք Օմ նամո Բհագավատե Վասուդևայա երեք անգամ Օմ նամո Բհագավատե Վասուդևայա Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Օմ նամո Բհագավատե Վասուդևայա Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Օմ նամո Բհագավատե Վասուդևայա Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Բհագավադ գիտայի 10-րդ գլխից է այս տեքստը, 10-րդ տեքստը, С 10 главы, 10 текст Бхагавад-гиты, 10-րդ գլխի 9 текст. Սանսկրիտով հնչում է սենց Մատ չիտա մատ գատա պրանա բոդայան տախ պարասպարան կաթայան պաշճաման միտյան դուշյան դիչա ռաման դիչա Все мысли моих чистых преданных поглощены мной, и вся их жизнь посвящена мне. Всегда делясь друг с другом знанием и беседуя обо мне, они испытывают огромное удовлетворение и блаженство. Чистые преданные, описанные в этом стихе, целиком посвящают себя любовному служению Господу. Их умы постоянно сосредоточены на лотосных стопах Кришны, и они говорят только на духовной теме. Здесь описаны отличительные черты чистых преданных. Такие преданные день и ночь прославляют качества и деяния Господа. Их сердца и души всегда погружены в Кришну, и говоря о нем с другими преданными, они получают от этого огромное удовольствие. Нас текст только остался от Бхагавад-гиты. Это текст, который мы прочли, был из Бхагавад-гиты. Բհագավադ-գիտան այդ ավետարական գրություններից ամենակարևորն է, ամենագլխավորն է։ Бхагавад-гита это самое главное писание, священное писание, свет. Ամեն կիրակի հավաքում ենք ու կարդում ենք Բհագավադ-գիտայից ինչ-որ մի տեքստ։ Каждое воскресенье собираемся и читаем текст из Бхагавад-гиты. Ու այսօր այս տարվա մեր վերջին հանդիպումն է։ Сегодня последняя, наша встреча перед Новым годом. Այսօր որոշակի ցիկլ է վերջանում։ Сегодня завершается определенный цикл. Ընդհանրապես մեր կյանքը ցիկլերով է ընթանում։ Вообще наша жизнь протекает циклами. Օրը սկսվում է, վերջանում է։ Начинается день, заканчивается. Նույնքան լուսնային ցիկլը, Есть լուսնային ամիսը, лунный цикл, лунный месяц. որը սկսում է նորալուսնից, հասնում է մինչև յալուսին, հետո նորից նվազում է։ Который начинается новолунием, заканчивается полнолунием и снова. Ու նման մի ցիկլ էլ տարին է։ И такой же приблизительно цикл это год. Այդտեղ ցիկլեր շատ կան իրականում, կան օրինակ ով աստրոլոգիա մի քիչ ուսումնասիրում է, գիտի որ կան օրինակ Սատուրնի ցիկլը, Յուպիտերի ցիկլը։ Также есть много других циклов, например, кто изучает астрологию, он знает, что есть цикл Сатурна, цикл Юпитера. Եթե օրինակ դուք ինչ-որ աստրոլոգիայից հասկացող մարդուց իր կյանքի վերջին մի քանի վառ իրավիճակները պատմեք, վառ իրադարձությունները, հասկացող մարդը ձեզ կասի, թե ձեր կյանքում ինչ ցիկլ է։ Если вы расскажете какие-то такие моменты, проявленные в своей жизни, Последние какие-то яркие моменты из своей жизни, то астролог вам может сказать, в каком цикле вы находитесь сейчас. Ով Բհագավադ-գիտայում Կրիշնան պատմում է, որ նման մի ցիկլ էլ մեր կյանքն է։ И в Бхагавад-гите Кришна рассказывает, что также наша жизнь тоже так же цикл. Մեր կյանքը ինչ-որ մի բանի սկսվում է, ինչ-որ մի բանի ավարտվում է։ Наша жизнь в какой-то момент начинается, в какой-то момент заканчивается. Բայց այդ ավարտվելը, ոնց որ հաճախ ասում են, լիբը ավարտ ինչ-որ նոր բանի սկիզբ է։ Но, как говорят, что любой конец это начало чего-то. Ու մեր կյանքի վերջը նույնպես ինչ-որ նոր կյանքի սկիզբ է ըստ Բհագավադ-գիտայի։ И конец нашей жизни тоже по Бхагавад-гите начало чего. Այդ մահը իրականում տարբեր մարդիկ տարբեր ձև են դիմավորում։ И смерть разные люди встречают по-разному. Ես մի վերջերս լսեցի, որ մի հատ նվիրալ է եղել, մի սուրբ մարդ է եղել, ով ամբողջ կյանքում շատ լուրջ է եղել։
Я слышал, то есть, слышал, что был один преданный, который он очень серьезно практиковал. Իրան ոչ մի խնդալուց չի տեսել, տեսած չի եղել կյանքի ընթացքում։ А он был настолько серьезный, что его никто не видел смеющимся. Բայց երբ որ ինքը մահը դիմավորելուց, այդ մարդը սկսում է ձենով ծիծաղել։ Но когда он встречал смерть, он громко смеялся в это время. Այսինքն մահը իր մոտ ոչ մի բախ ոչ մի բացասական բան չի արել, ասում թակարակ инքը ուրախանում է։ То есть смерть, никаких плохих эмоций у него не было, наоборот, да, у него были хорошие эмоции в это время. Որովհետև Քրիստիան Բhagavad Gita-ն մեզ պատմում է, որ մեր կյանքը երբ որ ավարտվում է, մենք դրանից հետո նոր մարմին ենք ստանում, նոր կյանք ենք ստանում։ И в Бхагавад-гите Кришна рассказывает, что когда мы умираем, то наша душа получает новое тело, новую жизнь. Ու մենք հիմա կարելի ասել պատրաստում ենք այդ ցիկլի ավարտին, հա։ И можно сказать, мы сейчас готовимся к завершению этого цикла. Ու նաև Քրիստիան պատմում է, թե հաջորդ ցիկլը ինչից է կախված։ И Кришна также рассказывает, из чего состоит следующий цикл. Ինչից է կախված, թե մեր И ցիկլը от чего ինչից կլինի։ зависит, да, от чего зависит, что будет дальше. Նոր տարուց առաջ մենք կենացներ ենք ասում, որ հաջորդ տարին լավ լինի, բայց դեռ չի աշխատում։ Перед Новым годом мы тосты озвучиваем, говорим, чтобы все было хорошо, но как-то это не работает. Դեռ մի բանից է կախված, թե հաջորդ կյանքը ինչպեսին կլինի, хաջորդ ցիկլը ինչպեսին կլինի։ От одной вещи зависит следующий цикл, каков будет. следующая жизнь. И кто помнит в Бхагавад-гите, от чего зависит следующий? От сознания, говорит Харираса. Ինչ ասել հիշում ես О чем ты думаешь в данный момент, такая и будет твоя следующая. Ուտիով գլխում Կրիշնան ասում է յամ վապիս մարան բաղամ ճաճատ յամ տե կալեվար։ Ինչի ասում որ մավամպային հիշում ես հաջորդ կյանքը դեպքին ալին։ Вот в 8 главе Кришна говорит, что о чем ты думаешь в последний момент жизни, такова будет твоя следующая жизнь. Ու հիմա մենք կարելի ասել իսկ թե մավամպային ինչպեսին կլինի մեր մտքերը, այդ կախված է նրանից, թե մենք ինչպեսի կյանք ենք ապրում։ А во время смерти каковы будут наши мысли, это зависит от того, как мы прожили всю свою жизнь. Այսինքն այդ ցիկլը թե մենք ոնց կանցնենք, ու հիմա մենք այդ process-ի մեջ ենք կարելի ասել պատրաստվում ենք այդ։ То есть как мы пройдем этот цикл, и мы сейчас как раз в этом процессе проживания. Ուղղակի մեջտեղներում շատ դժվար է, երբ որ արդեն մոտ է դրան, հա, ինչ որ ցիկլի ավարտին, նույն կյանքի авարտին, ուրիշ գիտակցություն է լինում, հա, արդեն մարդու մոտ։ Когда приближается, да, конец жизни, уже в этом цикле бывает другое сознание у человека. Երբ որ ինչ որ կրիզիսի առաջ է մարդը կանգնում, ինչ որ դժվարության առաջ, արդեն լրիվ ուրիշ ձև է մտքերը սկսում աշխատել, ավելի խորն է մարդը դառնում։ Да, когда мы стоим в преддверии кризиса, какого-то такого момента, сознание по-другому работает, оно критическое, да, глубокое. Ոնց որ ես վերջերս մտ նյութեի կարդում, որտեղ նշված էր 5 բան, ինչի մասին մարդիկ ափսոսում են մահվան պահին։ Я читал недавно Ньютон материал, да, что там есть 5 вещей, о чем жалеет человек в преддверии смерти. Բայց մենք հիմա դերևս մեզ շատ մոտ չի մահը ու դժվար է ոնց որ այդ process-ին, հա? Իհարկե չես իմանա։ Բայց այս պահին մենք տես չենք զգում աղա ներկայացնում, դրա համար դժվար է ոնց որ կյանքի կեսին մեզ ճիշտ տրամադրել։ Ну, поскольку еще мы думаем, что есть время, но в середине жизни трудно настроиться и думать об этом, да? Ու դրա համար ժամանակաժամանակ մեզ ոնց կարևոր է հիշեցնել դրա մասին, թե ինչն է ամենակարևորը կյանքում։ И поэтому время от времени нам нужно напоминать главные вещи, что главное в жизни. Մենք հավաքում ենք, որպեսզի հիշեցնենք մեզ դրա մասին, թե ինչն է ամենակարևորը։ И мы собираемся, чтобы напоминать все время себе, что есть самое главное. Ամենակարևորը այդ հոգևոր կյանքում։ Самое важное – это духовная цель в жизни. Իսկ հոգևոր կյանքի նպատակը այդ սերն Աստծո նկատմամբ։ А цель духовной жизни – это любовь к Богу.
ոնց որ Շիլա Պրաբհուպադան մեր շաքյորուսիչը Как Шрила Прабхупада, наш духовный Իմ учитель. ձեզ վերջնացնում կարդամ ձեր համար Շիլա Պրաբհուպադայի ուղերձը ամանորին Я хотела бы в конце вам прочесть послание Шрилы Прабхупады на Новый год. Ինքը ասում է որ իր հայտնի խոսքերից մեկն է որ ինքը ասում է որ բոլորը կյանքում սեր են ման գալիս Одни из таких известных слов Шрила Прабхупады, он говорит, что все в жизни ищут любовь. ամեն մարդ տարբեր ձևով տարբեր բաների մեջ բայց ի վերջո բոլորը այդ սերն են ման գալիս Все ищут в разных вещах, но в итоге все ищут эту любовь. ու այդ նպատակին հասնելու ուղին մեր տարաշրջանի համար որ մենք ենք ապրում վեդայական գրությունները մեզ ասում են որ մանտրա կրկնելն է И путь, который нас приводит, по которому мы придем к этой цели, да, в этот век деградации, это вот воспевание святых имен. Դրանպես վեդայական գրությունները մեզ ասում են որ մենք հիմա այդքան էլ բարենպաստ տարաշրջանում չենք ապրում Ведические писания нам говорят, что мы сейчас живем в неблагоприятное время. Այս տարաշրջանը որում մենք ապրում ենք կոչվում է Կալի յուգա Это время, в котором мы живем, называется Кали-юга. որը սկսվել է ըստ վեդաների մոտ 5000 տարի առաջ ու դեռ մոտ 400000 տարի տևելու է По ведам этот век начался приблизительно 5000 лет назад, и еще приблизительно 400 000 лет он будет продолжаться. Ու այս տարաշրջանում ասում որ մարդկանց կյանքի տևողությունը կարճ է, митքը անհանգիստ է ծրված է տարբեր բաների վրա И вот в этот век Кали-юги говорится, что ум человека очень рассеян, жизнь короткая. Դրա համար երևի բոլորի մոտ այդ փորձը եղել է որ գիշերը պարկում ես քնելու, բայց միտքը թույլ չի տալիս որ քնես Наверное, у всех был этот опыт, когда ложишься ночью спать, но ум не дает тебе заснуть. Մեզանից անկախ ինչ որ անհանգստությունների մեջ է անգել То есть, независимо от нас, он попадает в какие-то неспокойные состояния. Այդ как раз Կալի յուգայի նշաններից մեկն է Это вот один из признаков Кали-юги тоже. Ոնց որ մեր հայկական հումորային հաղորդմաններ ասում են դրխից մեջ ոնց որ փուճուր մարդու խոսա Как у нас есть армянская юмористическая передача, и там говорит, что как будто у меня в голове какой-то маленький человечек. ու դրա համար մեզ հաճախ դժվար է ինչ որ լուրջ հոգեոր պրակտիկայով զբաղվել կամ ինչ որ լուրջ մեդիտացիա անել Поэтому нам часто трудно именно поэтому заниматься серьезной духовной практикой, медитацией. Դրա համար այս տարաշրջանի համար մեզ ավելի հասանելի մեթոդ է տրված, որի դեպքում պահանջները մեզանից ավելի քիչ են Поэтому вот в этот век нам дан такой более-менее простой метод, когда требований немного для нас, для его выполнения. Այդ մանտրան կրկնելը, որը մենք կրկնում ենք Это повторение этой мантры, которую мы воспеваем. Հարե Կրիշնա մանտրան, Մահա մանտրան Харе Кришна мантра, Маха мантра называется. Այդ մեթոդն է, որի միջոցով այս տարաշրջանում կարելի է այդ հոգևոր նպատակին մոտենալ И это тот метод, с помощью которого вот в этот век Кали-юги можно приблизиться к цели. Հոգևոր նպատակ Да, к духовной цели. Ու այս ուղը վրա մի հատ հետաքրքիր բան կա И еще есть интересная вещь на этом пути. Սովորաբար հոգևոր ուղիների վրա այսինքն այս դեպքում ուղին ու նպատակը նույնն է В этом случае у нас цель и средство одно. Ու այդ нույն երջանկությունը կարելի է ստանալ ինչպես նպատակին հասնելուց, այնպես էլ այդ ուղով գնալուց И получить счастье можно и как получив, то есть достигнув цели, и тоже в течение этого пути счастье можно испытывать. Երջանկությունը կարելի է ուղղակի մանտրան կրկնելուց ինչ-որ բանի սկսել ապրել Можно начинать проживать это счастье в какой-то период повторения мантры. Ու բացի այդ մանտրան մեզ մոտեցնում այդ կյանքի գերագույն նպատակին, Աստծո հետ կապին, սիրուն Աստծո նկատմամբ И эта мантра, она приближает нас к нашей цели духовной жизни и к Богу. Mēs ուզում եմ կարդամ Շիլա Պրաբհուպադայի այդ ուղերձը Շիլա Պրաբհուպադան մեր հոգևոր ուսուցիչն է, ով որ այս բոլոր վեդայական գրությունները թարգմանել է մեզ հասկանալի լեզվով
И Шрила Прабхупада, наш духовный учитель, который перевел с санскрита эти священные писания на язык, который мы понимаем. И я хотела бы прочесть сейчас вам его послание. Շիրո Պրաբհուպադան 70-ից հասակում Հնդկաստանից հոգևորացուցիչ ա եղել, որ Հնդկաստանը թողել է, եկել Ամերիկա ու սկսել է վեդայական գիտելիքով կիսվել մարդկանց հետ։ Шрила Прабхупада — это духовный учитель, который в 70 с лишним лет оставил свой дом, Индию, и переехал на Запад, чтобы поделиться этим знанием со Ու всеми. ինքը 60-ից ավել հատոր գիրք է թարգմանել, մեկնաբանել ու դրա շնորհիվ մեզ հասանելի է դարձրել մանտրան ու վեդայական գրությունները։ Он больше 60 томов книг перевел и комментировал, и чтобы это стало доступным для нас. Մեծ նկարի միջի մարդն է։ Вот на большой фотографии. Ու 1969 թվականին, երբ ինքը դեռս աշխարհում ա եղել, այդ ամանորից առաջ, դեկտեմբերի 31-ին ինքը այս ուղերձն է կարդացել։ Որտեղ ա եղել? Ամերիկա։ Ага. В 1969 году он был в Америке, в Соединенных Штатах Америки, и в преддверии Нового года он как раз написал это послание. Ուղերձը սկսում է Lady Gentleman-ի։ Да, послание начинается с Lady Gentleman. Шрила Прабхупада асում է Lady Gentleman-ի, пожалуйста, примите мои поздравления с новым 1969 годом и благословение Шри Кришны, Верховной Личности Бога, за то, что вы любезно принимаете участие в этом радостном обществе сознания Кришны. Мибан Морасасен, общество радостно. Но еще я забыл сказать, что наше общество радостно. У нас не увидите таких духовно серьезных и грустных лиц. Это движение сознания Кришны является великим искусством жизни, очень легким и очень возвышенным. Это движение сознания Кришны дает вам все, что вы желаете, без всяких искусственных усилий с вашей стороны. Оно полно трансцендентных красок и трансцендентного наслаждения. Как мы совершаем эту деятельность в сознании Кришны, мы поем, танцуем, вкушаем, беседуем о философии, которую мы получили по цепи авторитетной ученической преемственности, и поэтому это дает нам все, что мы хотим. При этом нам не нужно искусственно изменять наши собственные склонности. Это сознание уже есть у нас. Но сейчас это грязное сознание. Сейчас нам нужно очистить его от всей скверны и сделать его чистым сознанием Кришны, следуя приятному процессу воспевания славного имени Господа Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ну, այստեղ Շրիլա Պրաբհուպադան ասում է, որ այդ որոշակի ուրախալի process-ը, որը մենք անում ենք, երգում ենք, վերջում հյուրասիրություն լինելու, просад ենք ուտում։ И Шрила Прабхупада говорит, что этот процесс, он радостный. Мы поем, воспеваем, принимаем просад. Мы в конце будем сегодня тоже принимать. Ու այս այդ կապ Աստծո հետ մեր մեջ վերականգնում է։ И это восстанавливает связь нашу с Господом внутри нас. Ու ըստ նաև Շրիլա Պրաբհուպադան ասում է, որ այդ սերը, որի մասին մենք խոսում ենք, այդ մեր մեջ արդեն կա։ И Шрила Прабхупада говорит здесь, что та любовь, о которой мы говорим, она уже есть в нас. Ուղղակի հիմա այդ անհանգիստ մտքով ու մտքի մեջ եղած ինչ-որ խանգարող բաներով ինքը ծածկված է։ Просто она еще покрыта этим неспокойным умом, и то, что у нас есть, спокойно, она всем этим покрыта пока. Մենք գիտենք, որ երբ որ ինչ-որ կեղտ է լինում կամ աղբ է լինում, ինքը մաքուր бանը ծածկում է։ Мы знаем, что и когда есть грязь, что она закрывает чистые вещи. Грязь может покрыть. Ու նաև ստեղ եւս մի կարևոր բան ասում Շրիլա Պրաբհուպադան։ И здесь еще одну важную вещь говорит Шрила Прабхупада. Որ այս մեթոդը մանտրան մենք ստանում ենք հերինակավոր միջոցով, что этот метод и эту мантру мы получаем авторитетным путем. Աշակերտական հաջորդականության միջոցով։ По цепи ученической преемственности. Մենք գիտենք, որ հոգևոր գիտելիքը ինքը շատ նուրբ բան է։
Мы знаем, что духовное знание это очень нежное, тонкое, խրուպ ու ընդհանրապես մի փոքր պատմության ինչ որ մի կետում ինչ որ մի փոփոխությունը կարող ամբողջությամբ փոխել հոգևոր գիտելիքի էությունը И в цикле вот и в историческом вот этом промежутке даже небольшое изменение, оно может привести потом к огромным отклонениям. Ոնց որ մի հատ վիդեո կա էքսպերիմենտ են անում մարդիկ, sense շրջանով կանգնում են իրար կողք Есть видео, когда экспериментируют, люди в круг становятся. ու առաջին մարդը երկրորդին ինչ որ բան է ասում ու իմաստը նրան է որ հաջորդը հաջորդին sense ասելով գալիս է ու վերջում էլ վերադառնում է իրար Да, смысл в том, что первый человек говорит что-то последующему и так друг другу передавать. Смысл в том, чтобы пришло ему вот его же послание, да, в конце. И в конце, когда он слышит то, что ему говорят, он вообще не понимает, что там. И поэтому, чтобы духовное знание, оно передавалось без всяких искажений, нужна вот эта преемственность ученическая, авторитетная. Ոստավարություն շիլո պրոպագան խորհուրդ է տալիս մեզ, որ այդ կապը վերականգնելու, այդ միտքը մաքրելու, հանգստացնելու համար И вот в конце Шрила Прабхупада нам советует для того, чтобы успокоить ум и восстановить связь, պետք է ընդհանրապես կրկնել Հարե Կրիշնա մանտրա։ нужно всего лишь повторять Харе Кришна. Մանտրա։ Այդ կարելի է անել տանը, ոնց որ ասացի, չոտկերի վրա։ Это можно, как мы говорили, повторять дома на щетках. Մենք կրկնում ենք 16 շրջան, մի шրջանը 100-ից անգամից հավաքածած, տևում ամոթ 7-ից 8 րոպե։ Мы повторяем 16 кругов. Один круг состоит из 108 мантр. И это приблизительно один круг, он длится 7-8 минут. Ու խորհուրդ է տրվում кրկնել օրական 16 շրջան, որը մոտ 2 ժամ է կազմում։ И советуется повторять в день 16 кругов, что составляет приблизительно 2 часа. Բայց իհարկե սկսել բարտադիր չի 2 ժամից, մենք բոլորը սկսել ենք ինչ որ ավելի փոքր քանակից։ Но не обязательно начинать с 2 часов, мы все начинали с какого-то маленького промежутка. Մեկ շրջան, 2 շրջան, այդ կարա 10-15 րոպե տևի ընդհանրապես։ 1-2 круга, 10-15 минут. Ու շաբաթը մեկ կարելի է մասնակցել նման ընդհանուր մեդիտացիա, երբ որ մենք միասին ենք դա անում։ И можно раз в неделю участвовать в такой общей медитации, что мы каждое воскресенье собираемся и делаем. Ու այդ կյանքում տեղ տալով մանտրային, մանտրա մեդիտացիային И давая в жизни место мантра медитации, мантры. Մարդու հետ տեղի ունենում են ինչ որ գրված է այս տեքստում Բհագավադ Գիտայի, որ մենք կարդացինք։ И с человеком происходит то, что мы прочитали вот в этом тексте Бхагавад-гите. Այս տեքստում երկու էֆեկտի մասին ասվում՝ Տուշյանտիչա, Ռամանտիչա։ Здесь говорится о 2 эффектах. Տուշյանտի նշանակում է բավարարվածություն։ Душьянтин означает удовлетворенность. Այդ որ մարդու митքը մի փոքր хангստանում է, когда ум человека немного успокаивается. Մի քիչ թխարը մտքերը հանգստանում են, немножко вот эти неспокойные мысли приходят спокойно. Մարդու մոտ որոշակի հանգստություն է գալիս, որոշակի բավարարվածություն է գալիս։ У человека появляется какое-то удовлетворение, спокойствие. Ու երկրորդն էլ ռոմանտիայի նշանակում է ուրախություն։ И второе романтия означает радость. Կամ երջանկություն։ Или счастье. Այլ որ այդ Или романтика. Романтика. Երբ որ այդ միտքը հանգստանում, այդ կապը Աստծոց վերականգնվում է, когда ум успокаивается и связь с Господом останавливается, այդ մարդուն բերում է ուրախության։ Это приводит человека к радости. Ու այդ իր ուրախությունն է, որ բոլոր մարդիկ փնտրում են։ И это вот есть та радость, которую ищут все люди. Ոնց որ մի ուրիշ դասության մեջ Շիլա Պրաբհուպադան ասում էր, ես այսօր էի լսում, Как в другой лекции Шрила Прабхупада рассказывал, я сегодня слушал. ասում է, ուղղակի տեսեք թե մարդիկ նոր տարուն ինչ են անում։
Только посмотрите, что делают люди на Новый год. խմում են, որ ամեն ինչի մասին մոռանան։ Они выпивают, чтобы забыть обо всем. Ոնց որ մեր մյուս ուսուցիչներից մեկն էր ասում ռուս Еще говорил один из наших духовных учителей, русский. ասում է Ռուսաստանը հետաքրքիր երկիր է, Ռուսաստանում եթե չես հարբում, պետք է արդարանաս դրանով։ Он говорит, Россия такая интересная страна, если ты в России не пьешь, то ты должен оправдываться. Почему? Մեր Հայաստանում կարելի ասել երբ որ դու միս չես ուտում, պետք է արդարանաս դրանով։ А в Армении про мясо, что ты не ешь мясо, нужно оправдываться. Почему ты не ешь мясо? Նոր տարում ես անընդհատ առիթ լինում արդարանալու, որ մենք չենք խմում, միս չենք ուտում։ Каждый раз у нас повод на Новый год оправдываться, почему мы не едим это, почему мы не пьем. Բայց այդ ուրախությունը կարելի է ուրիշ ձևով ստանալ, ավելի ոնց որ Цивильно. Но эту радость можно получить, да, другим путем, более экологичным, можно сказать. Ընդհանրապես այդ միտքը մաքրելով այդ կապը արդեն ինքն է եղած վերականգնելով։ Всего лишь очищая свой ум и восстанавливая вот эту связь. Ու մահը դիմավորել այդ ուրախությամբ, И смерть, встречая этой радости. որպես մի նոր բանի մեկ։ Как вот Новое начало. как начало чего-то нового. Новый год не смерть. Այդ ինքնիստական Всегда говорит напоминать, нужно напоминать. այսինքն երկու բառ բhakti yoga-ի մասին, mantra-ի մասին, Вот так пару слов про бхакти, про мантра-йогу ու իր նպատակի։ и о цели всего этого. Եթե հանկարծ ինչ-որ հարց կա, Если process-ի есть հետ какие-то կապված вопросы կամ լրացումներ, или дополнения, Ну, во-первых, поблагодарить, очень хорошая лекция, интересная. Во-вторых, Бхагавад-гите такое: смерти нет, ибо нет небытия. И все, в общем-то, так есть, наверное. Один был наш старый, преданный. Говорил, что ты хочешь, небытие? И что захотел? Нет, ты должен вернуться, отработать карму. Опять квартирный вопрос и все прелести жизни. Ты должен обязательно это отработать. Это так. Тем более сейчас наука, особенно квантовая механика, космогония современная, она доказывает вот этот постулат, что небытия нет, смерти нет. И доказывает Бога, что Он есть. Потому что не могут они объяснить без этой идеи большинство научных вопросов. Тем более, вот как вы сказали, абсолютно верно. Сейчас вот такое время, недавно просто случайно мне удалось это прочитать, что, я не знаю, мне только кажется или всем, что время очень быстро начало летать. Очень быстро, не замечаешь. И вот там сказано, что перед концом света год будет казаться месяцем. Месяц неделю, неделя, да, неделя днем, а день часом. То есть субъективно, конечно, объективно оно не сжимается, но субъективно для нас оно будет очень сжато. И сейчас я у кого не спрашиваю, все говорят, что не замечаем время. Неделю. Понедельник, воскресенье, понедельник, воскресенье. Абсолютно не замечаешь. Новый год. Да? Воскресенье, Новый год. Да, нет, действительно так. Не замечаешь. Это из Корана, сура. Там это написано, что перед концом света для людей будет казаться, что время очень сжалось. Поэтому нам не нужно время терять, как вы сказали. Надо мантру читать. И помните о смерти всегда. Да, конечно. Как это не... Это надо. Не знаю. Еще раз спасибо за лекцию. Хотелось поделиться тоже немного. У меня был опыт клинической смерти. Я немного хотел вам рассказать, что это такое. Ну, в моем случае, что это было. Я лежал на больничной койке.
мне поставили укол, за который я дал расписку, что в случае смерти врач не несет ответственности. Меня готовили к этому 2 недели. Вот мне поставил укол, ну ты, говорит, приляг. Я говорю, да вот что тебе ложится, сейчас пойду домой, пойду на завод работать. Да нет, ляг. Я лег, и все начало неметь. Начали неметь руки, ноги. И мне становилось плохо. Ну, вот, ну, знаете, как температура, когда 39, такая слабость, это все началось. Все онемело. И самое страшное, что начало пропадать дыхание. Я не стал, ну, мне тяжело стало дышать. И тут, ну, началась паника. Началась паника, что, ну, все, это все, ну, все, до свидания. И было четкое, ясное понимание, все закончилось. Ну, прощайся. И перед глазами мама, дочка, жена, раз, и вся жизнь, она, ну, как за секунду, знаете, ты ее просто видишь и все. И я такой, ну, неужели так глупо и так тупо? Ну, в какой-то больнице там в 23 года мне на тот момент было. И вот это осознание, что все. И я лежал на кушетке, дыхание закончилось, и тело полностью онемело, я ничего не чувствовал. И я единственное, что в тот момент я знал, это «Отче наш». Ну, я не знал тогда про Бхакти йогу, я ничего вообще не знал. Я, Господи, сущий на небесах, ну как понял, как же мне рассказывали там. У меня через вот эту часть, я лежал на спине, и меня начало заламывать в тонкое тело, начало заламывать под кушетку. Неприятный процесс, такой, точно, слушай, кости выворачивают, вот так вот, все. И меня раз туда, короче, я, ой-ой-ой, ну, что происходит? Дыхания уже нету, ничего нету. И в какой-то момент я просто осознаю, что я есть. У меня нету тела, у меня нету дыхания, вот этих всех чувств материальных у меня нету. Но я есть. Кто я не знаю. Мое имя, фамилия, это начали стирать. Память начали стирать. Причем, ну, независимо от моей боли. Я как бы, ну, я же кто? Я отец, я там муж, да, я, ну, сын, у меня мама там. И я начал прощаться, ну все, прощайте, родные, все, вот она смерть. И на тот момент я ощущал себя, как я позже, через несколько лет прочитал в Бхагавад-гите 1 10-тысячная кончика волоса. Я был настолько маленький. И вот это все мироздание, оно просто на тебя смотрит со всех сторон, вот так вот, и как бы давит. И ты там, ну, ты не можешь убежать, ты не можешь уползти, куда-то спрятаться там. Ну, да, я накосячил там немножко, ну, я спрячусь, меня, ну, может кто-то не увидит. Нет, тебя постоянно видят со всех сторон. И ты там как бы, ну, вообще такой маленький. И думаешь, и все, ну, а куда дальше? И получается, что у тебя, ну, нет возможности решить там. Ты ничего не решаешь. Ты понимаешь, что какие-то бесконечные законы мироздания, они сейчас тебя в любое, ну, куда захотят, туда и пульнут, короче. Ну, просто и все. И ты ничего не можешь возразить, сказать, ну, то мы так нельзя. И я вот хотел бы вот сюда. Нет, все, добро пожаловать там. И меня. И я помню вот эти, ну, измерения, я летал там, сям, ну, разные. Долго это все рассказывать. В том, что когда я уже себя там, я был палатой, я стал палатой в какой-то момент и по частям собрался обратно в тело. Надо мной стояли врачи, медсестры, там, ну, укол мне поддерживающий какой-то. В общем, ну к чему это все? К тому, что там не будет времени, ну, особо заморачивать. Но ощутить вот эту близость к Богу, которую, ну, мы так ждем и ищем, там просто будет мироздание, законы кармы, которые будут жестко просто на тебя смотреть и говорить, так, ну вот так и так и так, и все, до свидания, пошел. Не будут цифкаться, церемониться просто. Но это потом уже, спустя годы я прочитал еще книгу, записки доктора Молоди, вот, врач-реаниматолог. Я понял, что у меня была клиническая смерть, врач это подтвердил. Ну, в общем, мы там очень маленькие. А где вы, ну, вы осознавали, что вы есть? А где вы были? Ну, где вы себя осознавали? Где? А в смысле, как в теле? Тела нету, все, тела нет. Нет, а где? Тела нету. Вы же есть, Как бы такое тонкое тело, знаете, ума, оно, видать, сохраняется,
как я уже потом прочитал, вот это тело ума вместе с памятью, там, с событиями какими-то жизненными. Ты их вроде как бы пытаешься, ну, что-то в них копаться, но их быстренько стирают. От тебя это тоже там ничего не зависит, как бы, потому что ты понимаешь, что все энергии контролируемы, но не тобой. Все что угодно, но не ты. И как бы ты просто, я есть, вот я есть и все. А кто ты, вы не знаете, кто вы там. У вас нету имени. А? Где? Не кто, а где? А, где? Да. Просто огромное пространство мироздания. Огромное вездесущее пространство. И вы все видите не вот так, а вот так вот. Вот так. Вы видите сразу вокруг себя и везде, и всюду. И вы все чувствуете там, очень сильно чувствуете. Как бы разные живые существа, но которых я встречал уже потом там. Это долго все рассказывать. Ну, в общем, там тоже есть общение какое-то. То есть движение все. Да, все движение. Там все живое. Но это тонкий мир. Это я был не в духовном мире. Я позже уже у духовного учителя, в Читани Чандра побыл. Я познакомился с его книгами, записями, с его лекциями. Оказывается, он тоже был выход из тела. И он это делал осознанно. У него была тетрадка одной наркоманки, которая старательно это все делала. И он решил, дай-ка я попробую. До сознания Кришны. И начал пробовать. Первый раз ему было страшно, он уже начал выходить, ему стало страшно. А в тетрадке написано, первый раз испугался, второй раз может не получиться. Второй раз испугался смерти, ну все, без вариантов. И у него получилось, он вышел из тела. Его вытолкнуло, он Бога просил прямо об этом, там, вселенские силы. И я на лекции, на одной из лекций, я задал ему вопрос, друг напротив друга мы сидели. Я говорю, Читани Чандра Прабху, вот это вот выход из тела, это духовное, ну, уровень такой, я так гордился, потому что я такой духовно возвышенный. Он, это, говорит, полное невежество, тьма, говорит, даже не пытайся еще туда попасть. И я понял, что ничего особенного в этом нет. У меня даже тоже был опыт, но не такой. Я как будто бы, у меня вот то, что есть сейчас, вот это стало чище. То есть я видела, что вот это царство, которое есть, вот оно здесь. И люди казались абсолютно другими, но такие, какие есть, но они были как будто из энергии чистого, эта энергия, она была и музыкой, и цветом, это было как бы 9D. Сейчас как бы мы в пространстве 3D себя осознаем из-за ума. А когда ум начинает отдыхать, то появляется вся широта. Я кричала истина, истина. Подруга говорит, успокойся, то есть в дурку закрой руки. Нет, это же истина. Говорит, да, хорошо, успокойся. Ну, как бы люди относились так. И после этого начала искать. Вот я тоже не в начал другом искать месте, такой, не да. в другом месте, а вот здесь. А я была что еще месяц назад. Можно я маленькое расскажу? Я давно не была у вас, можно сказать, ровно год назад была. Я восхищаюсь вашим сообществом. Мне всегда тепло от вас, ваших поступков, вообще как вы живете, образом вашим. Поскольку речь зашла о больнице, маленький эпизод расскажу месяц назад. Поскольку врачи неправильные диагнозы иногда ставят, да, и неправильно тебя могут ковырять, можно сказать. И кровотечением я попала в Склифосовский. Это центр, где ты почти уходишь на тот свет. И, слава богу, нет, у меня не было клинической смерти, но был обморок. Значит, то, что я повторяла, я говорила, я хочу домой. Осознать, что я в этот момент хотела в Армению, нет. Я пока на планете Земля не ощущаю, где мой дом, я не ощутила никогда. Но я повторяла, я хочу домой, и я повторяла Кришну. Я не понимаю, почему я это повторяла, но у меня, да, есть связь именно с божеством Кришной. Однако я все религиозные традиции воспринимаю как любовь, и для меня Бог в разных проявлениях Он есть. Наши поступки, наш образ жизни и есть любовь. Ну вот такой маленький эпизод интересный. Мы, да, в процессе, как Нитянанда заметил, в процессе кризиса вспоминаем Бога. И в тот момент я вспоминала Кришну. Это было очень интересно было, что я почему-то, да, говорила Кришна. Да.
И вот я иногда периодически встречаю разные интересные игры Кришны и рассказываю, делюсь иногда. Вот. Спасибо вам, вашему обществу. Харе Кришна. Спасибо. Раз уж речь пошла о клинической смерти. Ты тоже не делала? Не, слава богу, не было. Мы просто когда... Ну, я собирался рассказывать эту историю, забыл просто. Когда мы... Сейчас уже что-то вы имеете. Когда мы разговариваем о душе, в Бхагавад-гите же говорится, что как бы, душа, как вы сказали, душа не умирает, да? Во второй главе говорится, что душа даже после смерти как бы, новое тело получает. И мы, когда об этом рассказываем одну историю, мой духовный учитель рассказывает, что была одна женщина, которая тоже там, в больнице лежала и в какой-то момент тоже пережила этот опыт существования вне тела. И доктор, когда она уже была в этом состоянии, доктора как бы попробовали, хотели его тело перенести из одного как бы, койки в другой, и не получилось. Кто-то там говорит, о, как тяжело тело, и эта женщина говорит, моя женская, как бы, как это слово? Гордость? Самолюбие. Самолюбие, да. Мое женское самолюбие, как бы, вот, как это сказать, не знаю. Задело. Да, задело, и она решила сама подняться. Сейчас смотрим. Да. А можно еще вопрос? То есть, получается, мы с помощью мантры учимся любви к Богу, вот, а еще мы сюда приходим с какой-то целью, то есть кармой, чтобы научиться чему-то, выполнить какие-то задачи. То есть, каким образом понять, какие задачи и что нужно выполнить. Вот. Тоже с помощью медитации это должно прийти осознание. Задачи на духовном пути? Да. У нас разные задачи как бы, в жизни могут быть, в разных сферах жизни. Если речь идет о конкретных духовных задачах, то как бы, эти задачи мы получаем из авторитетных источников, из священных писаний и из духовных учителей, которые как бы, очень и ясно ставят перед нами, какая конечная задача в духовной жизни и какие промежуточные задачи, потому что каждый из нас индивидуальный человек, и каждый из нас проходит свой путь, и у каждого есть свои задачи. Поэтому есть одна как бы, высшая задача для всех – это любовь к Богу, чистая, бескорыстная, самозабвенная. А еще есть определенные индивидуальные задачи, и чтобы понять свои индивидуальные задачи, мы обращаемся к опытным людям, которые как бы, опытны, уже прошли какой-то путь, и от них мы получаем какие-то свои промежуточные задачи, которые в конечном счете приведут нас к этой высшей цели. Поэтому, да, еще мы получаем это от общения с другими, которые идут тем же путем, процессы общения. То есть должно прийти само осознание, то есть когда общаюсь, прийти осознание, что я там правильно, там, вот этим занимаюсь правильно, этим да, конечно, потому что мы когда в социуме, мы вообще социальные живые существа, и как бы мы в социуме всегда соотносим себе, и как бы социум нам помогает ориентироваться, да, где мы правильно идем или нет. То есть именно социум подскажет, куда правильно социум и иногда старшие участники этого. Мемберы этого социума. Спасибо. Мы хотим спросить прощения, но вынуждены поехать. Спасибо всем Спасибо. за приятную беседу. Спасибо. Счастливо пройдем со всем. Спасибо.